Многострадальный мост на улице Революции перестанет, наконец, быть поводом для расстройства автомобилистов, имеющих необходимость посетить этот район города. Бригада работников Лысинского дорожно-строительного управления привела в порядок дорожное полотно моста. Правда, ремонт этот временный, так называемый ямочный, так как сам мост находится в аварийном состоянии и требует капитального ремонта. Приступить к работе погода позволила только к концу дня. Технология работникам дорожного хозяйства привычна до автоматизма. Вычистить, залить битумную мастику, уложить асфальт и укатать катками. Чтобы уложить асфальт шириной 3,5 метра и толщиной 4 сантиметра, бригаде из 3 человек потребовалось 25 тонн асфальтобетонной смеси и 2 часа времени.